И всем привет, дорогие друзья, с вами Супер Н. Сегодня мы будем играть в Майнкрафт. И сразу говорю, это старая версия. Звука Let's Play. Let's Play. Так. Ключ генератора. Видите, что без звука буду тратить, но просто реально мне просто не будет слышно. Так, все здесь достаточно. Прости, еще. Так. Вот такая нужно будет. Перекрафтываем. Так. И если вы еще хотите летсплея по Майнкрафту, по террарке, да, еще по каким-то этим, то напишите. Да, я хочу. Так. Так. Буду красотила. Тут должно быть очень много. Примерно 32 дерева. Так, ну, 14 этих. Вот он. Так. Ставим сюда доставать. Раз. Тут будет такое. Вот.
работать будет. И вот тут вот будет окно. Так, смотрим. Нет, тут окно не подходит. Так, примерно где-то тут можно. Вот. Раз, два, три, четыре. Ну, 4 умножить на 4 получается так. 4 получается. Ай. Да, как раз. Прям камень добывать. Так. Так. Даже больше немного. Так, уже песочком. Плюс 6 нужно. Идем. О, шахта прикольная. Второй домик здесь. Домик, кстати, можно застроить. То есть сделать пол и все остальное. То есть сейчас я туда буду. Почему гол почти не тратится. Так. Вот. Что? Крыша. Устраиваем. Ух. Что приятно ходить. Так. Переделаем. Закладем. И писать. Так, типа. Сюда. Где? Пять. А что не дороги? Стекла. Конечно. Это все кончилось.
пока. Я тебя поправлю. И на этой прекрасной ноте мы будем заканчивать. Если вы здесь впервые, то подписывайтесь на канал, ставьте лайк. А с вами был Мистер Супер Н. Всем удачи и пока.